Всем привет! Сегодня я покажу, как сдать флеш Рояль в покере. Чтобы выиграть очень крупную сумму. Например, я откину 10 карт. Вот любое число 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я так потусувал. Покладу их на низ. Начну раздавать. Я вам покажу ваши карты. Не смотреть. Честное слово. Видели? Теперь. Одну секундочку. Теперь смотрим дальше. Вы увидели свои карты. Я на флопе раздаю карты. это откидается одна карта пошли туз король дама вот тут делаем ставочки Я сейчас не буду показывать как их делать вы сами знаете валет 10. флэш рояль Теперь посмотрим, что у вас. У вас две дамы. Это очень хорошо. У меня два туза. Флеш-рояль. Выиграю я вот таким вот способом. Теперь показываю, как это все делается. Отсчитываем 10 карт от колоды. Вот эти выклали вот так себе. Вот так. Вот да. так. Хорошая карты партнеру подкиньте. Бо он, он с двумя двойками играть не будет. И флеш -реаль, реаль просто провалится ваш, как говорится. Показываю. Отсчитываем 10 карт. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Говорим, что мы так тасуем. Теперь. В дело идет. Сначала раздаем, с кем играем. Это надо делать все вдвох. Кладем. Вот его карта я держу. Туз. Кладу под низ. Вот его дама. Я под низ кладу туз. Вот так оно все. Как видите, вот это туз. Туз. Кладу даму под Потом кладу. Еще один туз, не перепутайте его разные масти. Будут. Не нужно, с разными. Вот у вас четыре карты. Вот они. Поклали их. Теперь каким образом здесь делается? Берете десятку. Вот десяточка. Кладем. Вот одну карту. У меня попалась десятка, а, например, ну, например, вот пять крест. Кладем на десятку. Вот, десятка. Кладем на нее 5 крест. Берем валет. Кладем на 5 крест. Достаем еще одну карту. Например, тоже самый валет крест. Кладем. Берем три карты оставшись в любой позиции это три карты оставшись кладем их наверх и еще одну карту например 6 бубен кладем на них все ваша колода готова теперь что делать вот с этими картами вот они что с ними делать как их раскладывать сейчас показываю тут уже не потребуется вам первое идет дама на нее кладем туз, на туза кладем даму, на даму кладем туз. Вот если так сделать, то получится, что выиграет товарищ. Я знаю, что много видео так говорят, это неправильно. Сначала кладете всегда туз, даму, туз, даму, и таким образом у вас выходит дама, туз, дама, туз. Отлично. Накрываете этими десятыми картами. И говорите так. Например, я читаю 10 карт и начнем игру. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Вы даму. И все, как я вам показывал. Всем до свидания. Пока. Делайте и запомнить еще одна я так хочу сказать давите чтобы вас не поймали это очень рискованный трюк в следующем видео я расскажу как можно выиграть в очко очень крупные суммы до свидания пока